Я дуралей, который пьет нектар, разлившийся по колпаку из вишен, и ягодки позвякивают там на кончиках, свисающих под крышей. А ты опять обиделась на мир, застыла в ожидании представления, и вот он лезет из последних жил, заматывая бинтиком волненье. Твоих причуд мясные рестораны, где лепят очень странные котлетки, прокручивая душерубкой раны на вывернутые, выложив салфетки.